как говорят, что художник, он должен быть ребенком. А почему ребенком? Потому что, когда он пишет картину, он всегда возвращается в детство. У нас был сад, прекрасный сад, где цвели гранаты, сливы, цветы. И когда заходишь в сад, что тебе бросается в глаза? Пятна. На зеленых кустах висят огромные вот такие красные гранаты. Они там есть сливы висят, цветы. Это, знаете, воспоминания, вот это впечатление детские, вот эти одни пятна цветовые. Там даже не смотришь э, на их структуру цветов, структуру листьев, там, фруктов. Просто пятна. И они бросают красный гранат, красный цвет, слива синяя, синяя слива я когда уже повзрослел, я понял, что это есть живопись. Просто цветовые пятна. Никакого объема. Объем из-за чего получается? Из-за света. Солнце падает или искусственный свет. В принципе, каждый предмет, он имеет свой естественный цвет. Но когда на него падает свет, с какой бы сверху, слева, справа, Естественно, одна часть освещена, другая темная, получается какой-то объем. Но в принципе, в идеале, да, в естественном его виде, каждый предмет имеет свой цвет. И он Вспоминаются старые фотографии, от них никуда не деться, все время в голове они крутятся, вспоминая свое прошлое, детство. Естественно, вот эти сепи как раз подходят именно как бы воссоздать эти воспоминания. Эти все сюжеты что на картинах. Они как просто сны всплывают из детства просто. Рождается картина очень долго и мучительно. И у меня нет такого, чтобы я каждый день что-то писал, чтобы я стоял там за мольбертом и писал каждый день. У меня такого нет. Я, наверное, больше думающий художник. Я могу месяц-два думать, а потом что-то сделать. Вот что-то вот, иногда вот так вот сидишь, что-то задумал сделать. И вот начинаются вот это мучительные времена, когда в голове это все крутится, там сто вариантов переворачивается в голове, как это сделать, что сделать. Ну, пока это все в цвете не увидишь, к холсту не подходишь, естественно. Я эскизов не делаю, я так, все. Как я задумал, пока я уже перед глазами это все не увижу, уже в готовом варианте я холсту не подхожу.